Вот уже пятую осень подряд в нашей стране проходит Всероссийский день ходьбы, спортивный праздник, присоединиться к которому может каждый. А в нашей республике в рамках этого дня пройдут первые республиканские соревнования по северной ходьбе. Более подробно об этом нам расскажет Матвей Лыткин, руководитель клуба любителей скандинавской ходьбы «Стимул», кандидат педагогических наук. Доброе утро, Матвей Иванович. Доброе утро. Скажите, пожалуйста, когда именно в нашем городе пройдут соревнования по северной ходьбе? День соревнований – это воскресенье, 30 сентября. То есть в это воскресенье уже будет? С 10 часов будет регистрация, а в 11 открытие. И после открытия пойдут массовая ходьба для всех. И с палками, и без палок пойдут 2 километра по парку. У нас есть там специальная трасса. А потом уже мы откроем первый чемпионат республики по скандинавской ходьбе. Куда нужно будет подойти вначале? В этот Стадион Туймада. На самом стадионе будет организована и регистрация, и на соревнования, и на просто массовую ходьбу. Ага, вот насчет соревнований мне интересно, да, вот какие правила этих соревнований? Ну, правила это, вот мы совсем недавно участвовали на открытом Кубке Москвы. Очень серьезные правила, бегать нельзя, смешанная ходьба тоже нельзя. Значит, во время соревнований судьи все следят. Если 3 предупреждения, вообще снимают соревнования. Поэтому правила такие серьезные. А каков маршрут? Сколько маршрут на первый раз мы взяли очень такой маленький, потому что первые все-таки соревнования. Поэтому суперспринт называется. Это для совсем молодых. Это 3 круга по стадиону, 1200 метров. Для среднего возраста это 2 круга, это возраст до 35 лет. И средний возраст 36-56 будет 2 круга. И 56 плюс, это старшая группа, будет 1 круг. Но это метра, цель какая? Цель именно посмотреть, насколько мы правильно ходим, насколько технично правильно ходим. Готовы. Приедут у нас известные инструктора, Они семья. Будут судить, наверное, да? Да, Александр и Наталья Спектр, это очень известные в России специалисты. И кроме того, они будут проводить мастер-класс по разновидности ходьбы уже вот с новыми палками. Банги-памп, это вообще мой тренажерный зал называется. Да, вот очень интересно. Мир не стоит на месте, все развивается. И в скандинавской ходьбе тоже оказывается вот такие палки. Для мужчин, я считаю. А это удобно силовые палки. да? Это силовые палки. Ну, пойдет для всех, но особенно вот когда говорят мужчины, ну, ходьба, нагрузки нету, там мы чувствуем там удовлетворения не получаем, вот как раз это... А каким образом, Матвей Иванович, вы можете силовую нагрузку-то? Ну вот это вот пружины позволяют, да, можете показать, каждый шаг мы можем, значит, во время ходьбы, если я иду 5 километров, я иду в течение 5 километров, делаю вот как будто имитацию. Вы как бы отталкиваетесь, да? Имитация ходьбы. А в этом случае тогда какие мышцы будут задействованы? Плечо, пульс, сердце. Почему мы ходим? Вот вопрос как раз касается всех. Можно ли похудеть? Я считаю, что похудеть это не самое главное. Похудеть, а самое главное укрепить мышцы сердца и очистить сосуды. Вот это самое главное. Поэтому вот ходьба полезна тем, что она доступная. Мы считаем, что приходите на эти соревнования, посмотрите, увидите известных людей и присоединяйтесь. Увидите новые палки. А кто может принять участие в этих соревнованиях? Ну, буквально все желающие, да? В этой возрастной категории, ну, о которой вы единственное указали, положение прописывается, что каждый отвечает за свое здоровье, ответственность берет, подписывается, поэтому... Огромное спасибо, Матвей Иванович, за позитивную новость в эту пятницу. Да? Ну, приходите в это воскресенье на стадион Туймада, принимайте участие в первых республиканских соревнованиях по скандинавской ходьбе. Это очень интересно. Могут принять участие и молодые, такие возрастные люди. Так что, мама, давай, это для тебя. Моя мама занимается скандинавской ходьбой. Дорогие друзья, на этом я с вами прощаюсь. Увидимся с вами в понедельник ровно в 7 часов утра. Не забудьте настроить ваши телевизоры на наш канал, чтобы поднять себе настроение вместе с Новым днем.